вес засними, что здесь деревья были посадки. Покажу поближе. А трогать не надо. Вопрос задаете? Давайте дальше. Документ привезите. Вопросов нет. Хорошо. Запретили вопрос. Хорошо. Вы же как адвокаты, правильно? Да. Грамотный человек, юридически. Значит, да, документ привезти надо, но нет этого вопроса, правильно? Документ на будет. Нет, вы же грамотный человек. Я вам объясняю. Документ принесите, все. Хорошо. Видите, ребята, убрали технику. Сам технику. Правильно? Правильно. Без документов сейчас наши сами знаете. Сама бюрократ. Правильно. Раз документ. Все. Видите, ребята, я прав. На основании закона вам запретили. Правильно? Сразу консенсус нашел. Требует этого